Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Этот чувак вечно гниет. Нихуя себе мелкий, смотри, блядь, как пьет. Его ты, ебло, не забудешь в гробу. Так, рано нам гроб, еще надо бухнуть. Все беты, что в утиль отправляются, как ни странно, они ему все нравятся. Вечно на позитиве и вечно он пьян. Зовут его просто, просто... Батян. Здорово, братан. Желаю тебе всего самого наохуетительного счастья и подобного дерьма тебе там уже пожелают. Всего, ну, остальные все люди. Вот, тебе желаю поменьше сводить чужих треков, побольше делать своих. Но, тем не менее, иметь очень много денег. За свои треки, естественно. Чтобы зверя, в которого ты вложил очень много сил, наконец-таки начал процветать и приносить уже что-то, блядь, в нашу контору. Вот. Ну и вообще просто вот четверть века отжил, отживи еще столько же, блядь. Раза в 4 больше, хотя нет, с нашим образом жизни не в 4, хотя в 3. Вот. 75 это вообще будет норм. Вот. Давай, братан, всего хорошего. Он ударения не ставит на нужный по традиции слог. Он клипы с листьями снимает и пишет треки за бухло. В ковчеге с гноем утонули кеды из штатов, пока ты срал. Давай ответь быстрее пули. Кто, блядь, это же? Руслан, все верно, Руслан, блядь, Руслан. Сеня, поздравляю с днем рождения. Никогда не спи, Сеня. Всего тебе хорошего, Сеня. Давай, спокойной ночи. Я играю на гармошке у прохожих. Теперь ты стал взрослым, дальше все просто. Кто проживает на днище ебаном? Фанк, мелководный фанк. Да, это фанк. Сеня, хуеня, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого, самого лучшего. Пускай военкомат тебя никогда не найдет. Пускай печень у тебя будет вечная. И поменяй аккорды на инфинити. Это очень известная личность. Найдут живым, возьмут спалично. На каждом заборе 3 буквы о нем. Это не Цой, это не Гой. С буквой Р дружит пиздец как не очень. 10 альбомов запишет за ночь он. 400 рубликов даст и все ок. Как, блядь, зовут его Сеня? Гуфок. Да, Гуфок. Сеня, привет! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе всего только самого наилучшего! Пусть будут все твои мечты и желания! Здоровья тебе и твоим близким! Пусть твои друзья всегда останутся твоими друзьями! И ты сам оставайся таким же жизнерадостным и позитивным парнем! Отдельное тебе спасибо за то, что все еще принимаешь нас на студию! Я бы на твоем месте нас уже послал на 3 буквы! Ты до сих пор терпишь наш тупой рэп и особенно мою картавость! Спасибо тебе большое! Я очень рад, что мы с тобой познакомились! Давай, с днем рождения тебя, наркоман. Двинулся тип, уже стал неместный. Таким модным, как он, тут не место. Сквош, хуёш, Грайм и другая шняга. Запишет через месяц снова новый шлягер. Без словаря его рэп не понять. Без словаря его вообще не понять. Да, блядь, чё себе льстить? О чем тут базар? Зовут его просто Граймер. Да, все верно, Назар. Назар, Назар. .01-2015 обладает этом скош в центре Арсений. Скук, скук. Мишка тебя. Возьми с полки печенюшку. Сейчас с ней не знаю, что у тебя сегодня день рождения. Я очень плохо в этом году.
Он в покер играет, точнее пиздит. Кальян свой там варит и в нос говорит. Отжал у него ты Акай и Майк. Осталось потребовать на Аву, блять, лайк. Он чисто медленный. Но ты его любишь как друга, пацан. Дюха ебаный его псевдоним. Но на самом деле зовут его... Ретроман. Все верно, Ретроман. Нюхай, Сеня. Этот Маугли среди животных рос. Он хочет стать модным, пока туподрост. Сам Кентабрас ему респектнул. Сенька, давай автотюнить. Пошел-ка нахуй. Твой ответ таковой, ты открыл мелодин. Потом снова и снова летят, блядь, так дни. Скунс, носорог, дикобраз, щитомордник, змей. Обобщим мы все это. Тупо он зверь. Да, все верно. С днем рождения, Арсений, фанат пельменей. Только ради тебя в моем доме появились вот эти два предмета. Нет, не ради женщины, которая живет в этом доме и варит пельмени, а только ради тебя, потому что чаще их варишь ты. Все для тебя, сегодня и всегда. С днем рождения. На гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Первый юбилей. 25. Желаю тебе больше здоровья, чтобы друзья всегда были рядом, поддерживали. Ну и я всегда рядом с тобой. Ты знаешь, как я тебя люблю. С днем рождения, дорогой. Люблю, целую. Он модный гострайтер, похлеще ДСЛ Димы. На бабки насрать ему, гоняет на эксклюзивной колдине. У него монетами завален весь зал. Еще спроси меня, чё за зал? Да блять, у него есть и без знал. А зовут его Юра, для нас он... Пузан! Сеня! Сенечка, привет! Сеня, сегодня вообще такой праздник хороший! Сеня, за твое здоровье, да, братан! Сеня, желаю тебе счастья много! Вот за твое здоровье пьёв я прямо сейчас, вот! Не, ну я пью за твое здоровье, Сенечка. Сень, разреши поздравить тебя с этим великим знаменательным днем в твоей жизни. Сень, я тут подарок тебе приготовил, вот. Прям пачку денег, бля, братан, все, с днем рождения тебе, вообще, Сеня, от души. Ты туда не смотри, это мой пасьянс, я там в него играю иногда, Сеня. С днем рождения тебя, братан, два, хорошего праздника тебе, удачи тебе, давай, братан. Тебя не нагибало так, как сводных. Тебя не нагибало так, аж сводки. -2 по часовому поясу. Тебя поздравят сразу, блять, в 2 голоса. Еще увидишь их, увидишь водный. Увидишь этих типов модных. Ты, главное, Сенька, не дрочи. Тебя поздравят, а мечи. Ага. Короче, Сеня, привет тебе из Омска. Мы хотим поздравить тебя с днем рождения, прям чисто вот серьезно. Хэппи бёзды, там все дела. Короче, самое главное, продвижение в твоих творческих успехах.
Обязательно, обязательно. Ну и главное, чтобы тебя не нагибало. Потому что если тебя нагнет, это все плохо отразится. И главное, здоровья побольше, сибирюшки. Да-да-да, здоровья. Байкальского-то, я думаю, хватает. Здоровья. Байкальского у вас хватает, ребята. В общем, короче, Сеня, самыми лучшими пожеланиями для тебя привет из Омска. Поэтому давай. С днем рождения. Давай, с днем рождения. Он носит носки желтого цвета, Наваленина в нем, Наваленина гетто. Пусть он в столице, но все же желает успехов, добра и чтоб не доширы жрали. Он жесткий диск нам сломал, там дорогой был товар. Замерло сердце на связи. Замер Толян. Сенька, старик, здорово. Мы поздравляем тебя с днем рождения, желаем тебе крепкого сибирского здоровья, творческих успехов, удачи в делах, во всех начинаниях. В общем, большой тебе привет из Москвы, от меня, от Варвары Анатольевны, и с днем рождения. Без всякого лишнего балаболинга, за твой веселый стиль и нрав, тут без загадок и троллинга, поздравит с днюхой тебя Дав. С днем рождения, Сеня. Желаю вам с любой бесконечной любви и гармонии. Ну и, конечно же, желаю достигнуть новых высот в творчестве, и чтобы оно никогда не оставалось незамеченным. Она живет с тобой на мопро и любит тебя очень, знаю. Прибудешь трезвым, будет доброй. Бухой придешь, блять, будет злая. Пиздячек даст за косяки, но тебе все это мало. Тебя простит и ты прости. Кто же это, Сеня? Мама, все верно, блядь. Дорогой сынок, ровно 25 лет назад, в январский день, ты родился. Было минус 50. В Усть-Илимске было минус 50 градусов мороза. Такой был январский день. Я тебя сердечно поздравляю с днем рождения. Желаю тебе здоровья, счастья и всего самого доброго. Твоя мама. Он вместе с тем картавым вроде, что за 400 рублей на запись пару раз к нам в месяц ходит и читает, наверное, лучше Назара. Не темный и не серый, и не тот, о ком подумал, блять. Давай, ответь-ка ты мне, Сеня, кто же это? Все верно, черный брат. Сеня, привет, небольшой привет тебе из Москвы. С днем рождения тебя, всего тебе самого наилучшего. Поздравь, с днем рождения. С днем рождения. Поздравьте, с днем рождения, с днем рождения. С днем рождения. С днем рождения. Все, с днем рождения тебе передают, давай, брат. А с ним на Рождество варили мы говно. Его цвет кожи не похожий, что на ногах, что, блять, на роже. У него крикет, любимая фирма зажигалок. Опыт в музле, умопомраченный. С ним в 2000-х мы зажигали, а зовут его, блять, Черный. Вставай, Черный, вставай, Черный. Итак, специально для таблеток говна. Да, ништяк. Плотного синтеза тебе, дружбан. Рэп с костылей на связи, без всякой левой мазы. Это не латекс, это не контекс. Конечно, это же, блять, Медекс. Сеня, с днем рождения тебя, дорогой звукарек наш. Творческих успехов тебе, само собой. Будь счастливым, чтобы твоя семья всегда была здорова, всегда был достаток, чтобы у тебя в творческой твоей карьере все получалось, как ты хочешь.
чтобы, блядь, целика твоя мчала, блядь, далеко, нахуй, и ровненько. Вот, все, блядь, чувак, всех благ тебе. Давай. Он унижает в батлах всех оппонентов, что с ним в паре. Вскоре ждет его успех, но его это, мне кажется, не парит. На запись к нам приходит иногда, читает стильно, но не поет он как Меладзе. Эй, йоу, пацан, поздравит с нюхой он тебя. Это полюбас сам Влад Габадзе. Арсений, поговаривают, у тебя день рождения? С днем рождения, ебать. Это, короче, такой чувак модный. Да, блядь, без слов понятно. Yeah. I get the gang, get the Liban squad в твоем доме. Эй, йоу, сегодня 21 января, день рождения у Сени. Сеня, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе всех благ. Побольше денег, материальных возможностей, блядь, пиздец. Желаю тебе материального и финансового благополучия, любви, тепла, чтобы ты был счастлив. Йоу. Желаю тебе хорошо отметить и отлично провести свой день рождения. Йоу, от всего Аль-Каида Гэнг, Талибан Сквад, йоу, Сеня, с днем рождения тебя. Он чинит тачки до сотню лет, в дома проводит интернет. Скоро станет папой, это классненько. Зовем его с тобой мы. Ясненько. Короче, чувак, знюхай тебя, добра тебе. Он тоже, кстати, сводит треки круто. Он, кстати, в батлах всем пизды дает. По голосу его ни с кем не спутать. Младше он тебя на 2 или на год. Хуй знает, если честно. Как Вася, но не Петя. На F его имя, но не Фридрих. Короче, понял, про кого пиздим. Конечно, это же... Стэд Ди. Да? Неважно. Си. Поздравляю. От всей души. Вот, побольше просто хорошей музыки, поменьше всякого говна. Удачки. Фанат он шефа. Не шепы, а шефа. В его тусе батлы с кэшем. Интересен он как чел, но много уж банальных рифм. Не почтальон он на районе, он в целом городе. Шериф. Да. Сеня, привет, это Шериф из Untouchables. Поздравляю тебя с днем рождения и желаю тебе, чтобы ты издавался на самых крутых музыкальных лейблах. С днем рождения. Гармошки у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. День рождения, праздник детства, и никуда, никуда, никуда от него не деться. День рождения, грустный праздник,